молоток. Марина, молоток. Посветите, пожалуйста. Вот сюда. Угу. Проволоку дайте. Проволока. Марья Ивановна, отвертку. Отвертку, Марина. Зажим, пожалуйста. Зажим, Марина. Плоскогубцы. Марина, держи. Кто жить умеет по часам и ценит каждый час, того не надо по утрам будить 10-й раз. Здрасте, ребята, здрасте, девчата. Миш, не мешай нам, пожалуйста. Так, Марья Ивановна, плоскогубцы. Плоскогубцы. Марина, держи. Эл, того не надо по утрам будить... Не надо будить по 10 раз. Будить Миш, по не 10 кричи, раз. пожалуйста. Ой, простите, пожалуйста, ребята. Здравствуйте. Здравствуйте. Марья Ивановна, отвертку. Здрасте, ребята. Сегодня мы с вами поговорим о времени и о том, как его ценить. Зажим. Зажим, Марина. Еще зажим. Еще зажим, Марина. Пульс. 5 ударов в минуту. 4. 3 удара. Готовьте электротерапию. Марина, электротерапия. Пульс. Пульса нет, доктор. Все. Мы их потеряли. А что ты потеряла? Часы, что ли? Да нет, не часы. Шпунтики, винтики там всякие разные. Теперь их вообще не починить. Подожди, может, еще сможем починить. Да нет, не сможем, Марья Ивановна. Я не знаю, как собрать все эти детали. Ну вот откуда вот эта деталь? Ну я не знаю. Ты, как всегда, в своем репертуаре. Сколько раз я тебе говорил? Не умеешь делать, не берись. Может, эта пружинка вообще не из этих часов? Может, и не из этих. Откуда я знаю? Так я ж тебе говорю, зачем берешься, если не знаешь? Да не бралась я их чинить. Я только хотела понять, как они ходят. Миша, эти часы вообще не нужно было чинить. Они прекрасно, отлично ходили. Ой. Я вот не понимаю, как это получилось, Марья Ивановна. Я потянула чуть-чуть за маленькую пружинку. Ну, молотком ударила по какой-то маленькой шестеренке. И оно как вдруг дрынь, разлетелось, разбросалось, и я теперь вообще не знаю, что мне делать. То есть вот так вот, само собой, все разлетелось, Марин, ну что это? А чайников-то будет ругаться. Что теперь делать-то? Ой-ой-ой, я ума не приложу. Марина, подожди, не расстраивайся. По-моему, я видела в продаже точно такие часы. И пока Дон Доныча нет, пойду-ка я их и куплю. Ой, Марья Ивановна, удачи. Удачи, Марья Ивановна. А ты не расстраивайся, Мариночка. Хорошо. Мишенька, кувалдочка, ты такой у нас умный, ты такой сообразительный. Всегда находишь выход из любой ситуации. А может быть, ты мне поможешь? Потому что, ну, что скажет Дон Доныч, вот когда это увидит? Марин, не волнуйся, придет профессор, и мы ему скажем: дорогой Дон Доныч, Мариночка, сломала часы, и у нас передача сегодня отменяется, потому что мы не можем ее проводить без часов. Дон Доныч грустно поправит очки и скажет: какие же вы молодцы. Какие же вы молодцы! Дон Доныч, здравствуйте, я сейчас все это уберу. Профессор, здравствуйте. Официально заявляю, что никаким из этих часов я не прикасался. И очень плохо, Миша. Потому что Марина хотя бы проявила интерес к механизму. А вы? Кстати, чем вы занимались все это время? Я готовился к передаче и приготовился. Ну что ж, покажите нам плоды своих трудов. Сейчас? Кто жить умеет по часам, тот ценит каждый час. Того не надо по утрам будить 10-й раз. Ну как? Впечатляет. Продолжить? Не надо. Нет, давайте я Нет, Миша, как-нибудь в следующий раз. А сегодня, ребята, мы с вами поговорим о том, как устроены часы. И я попросил своих ассистентов, Марину и Мишу, изготовить из картона некоторые детали часового механизма. Мишу, например, я попросил сделать шестеренки. Какие шестеренки? Которые я попросил вас сделать из картона, специально для сегодняшней передачи. Конечно.
Сейчас. Миша, вы сказали, сейчас принесу. Нет, я сказал, сейчас схожу, сделаю и принесу. Вот я сказал. Вот как я сказал. Все, да, иду. Сейчас. Какой лентяй, а? Готов весь день валяться на солнышке, бить в барабан и ничего не делать. Согласен с вами, Марина. Полное безобразие. Наш Миша ведет себя как знаете кто? Как лентяй. Нет. Как лоботряс. Нет. А как кто? Как Ньютон. Как кто? Исаак Ньютон, великий ученый. А, это тот, которому на голову яблоко упало? Совершенно верно. Хотя история про Ньютона и яблоко не более чем легенда. Больше всего на свете Исаак Ньютон любил валяться на солнышке и ничего не делать. Не может быть. Может, Мариночка, может. Валяться на солнышке, ребята, можно по-разному. Можно валяться на солнышке и грезить о том, что вот так все в жизни вдруг произойдет, что ты станешь великим ученым. Но, конечно, как вы сами догадываетесь, ничего такого не случится. А можно лежать на солнышке и при этом, как Исаак Ньютон, мыслить. Дон Доныч, ну о чем таком мог мыслить Ньютон, когда был совсем маленьким? Когда Исаак Ньютон был маленьким, он был очень болезненным и слабым ребенком. И все его сверстники были крупнее и сильнее его, и они не брали его в свои игры. А заступиться за маленького Исаака было некому, потому что его родители умерли, когда Ньютону было 2 годика. Поэтому он целыми днями сидел дома и внимательно рассматривал различные предметы. И изучал разные явления. А когда на улице светило солнце, он следил за перемещением солнечного луча по комнате. И в итоге он сам сделал солнечные часы. Дон Доныч, мне кажется, что эта история про Ньютона и солнечные часы – это тоже легенда. Тем не менее, это правда. И каждый может убедиться в этом. Дело в том, что в доме, где когда-то жил Ньютон, сейчас находится музей. И вы тоже, ребята, можете оказаться там и убедиться в том, что эта история правдива. Только для того, чтобы рассмотреть эти часы, вам придется сесть на пол. На пол? Да. Почему? Потому что Ньютон, когда смастерил их, был совсем маленьким. И они расположены на стене невысоко от пола. Вот какой был замечательный ученый Ньютон. Не то что некоторые. Ага. Ну вот, обиделась. Марин, пожалуйста, не обижайтесь. А я не обиделась. Я вовсе не вас имел в виду. Вставайте. Нет, я не встану. Я не встану отсюда до тех пор, пока не сделаю солнечные часы, как Ньютон. Ну хорошо, ребята. Сейчас мы с Мариной научим вас, как можно сделать солнечные часы. Для этого нам понадобится пенопласт, циркуль и трубочка для коктейля. Марина, несите все сюда. Дон Доныч, ну вы бы так сразу и сказали. Я сейчас принесу. Конечно, ребята, самое главное, что требуется для работы солнечных часов, это солнце. Часы такие будут показывать время только тогда, когда на них падают прямые солнечные лучи. Когда солнце вечером садится за горизонт и наступает темнота, узнать время по таким часам, увы, невозможно. И это большой минус. Но зато такие часы не испортятся еще много миллиардов лет, пока светит солнце. А это большой плюс. Дон Доныч, вот принесла пенопласт, циркуль Очень хорошо. и соломинка. Спасибо большое, Марина. Это то, что нужно. Ну что, ребята, приступим? Первым делом нам нужно нарисовать круг. Используем для этого обычный циркуль. Ребята, если у вас нет циркуля, вы можете сделать круг с помощью обычного блюдца. Это у нас будет циферблат. Для наглядности давайте обведем его фломастером, чтобы он был лучше виден. Стрелка у нас будет только одна, потому что совсем уж точное время такие часы показывать не могут.
мы установим ее в центр круга. Ну вот, стрелку мы установили, зафиксировали. Сама-то стрелка вращаться не будет, но будет вращаться тень от этой стрелки, потому что Земля вращается вокруг своей оси. И вот эта тень от стрелки и будет указывать нам время. Ну вот, наши часы почти готовы. Теперь осталось только повесить их на стену. А как выбрать нужную стену? На эту стену в доме должно больше всего в течение дня падать солнце. Допустим, Марина, что солнце у нас светит с этой стороны. Ага, значит, мы должны расположить часы на противоположной стене. Совершенно верно. Берем часы и несем их на ту стену. Марина, помогите мне. Отрежьте, пожалуйста, небольшой кусок скотча. С его помощью мы прикрепим эти часы к стене. Итак, наши солнечные часы готовы. Посмотрим, какое они показывают время. Марина, смотрите. Тень от стрелки указывает вот в эту точку. Смотрим на часы. Нам неслыханно повезло. Сейчас ровно 4 часа пополудни. Берем фломастер и отмечаем на нашем циферблате, вот на этом круге, вот такую рисочку. И пишем цифру 4. Ребята, если время неточное, дождитесь, пока пробьет новый час. И только после этого делайте отметку. Итак, час за часом отмечайте, как движется стрелка по циферблату. Ребята, лучше, конечно, начинать это делать с утра и потратить на это весь световой день. Зато у вас будет полностью циферблат. Обращаю ваше внимание на то, что расстояние между отметками утром и днем будет разное. Дело в том, что утром Солнце находится близко к горизонту, а потом поднимается выше. И шаг расстояния между отметками будет уменьшаться, а к вечеру снова увеличится. Зимой длина тени будет больше, чем летом. Она будет длиннее. Но направление тени всегда будет показывать вам правильное время. Если вы, конечно, не захотите перевесить часы на другую стену. Совершенно верно. И все же, Марин, признайтесь, как вам в голову пришла идея сломать эти часы? Пойдемте-ка. Дон Доныч, если честно, это не все. Как? Вы еще какие-то часы сломали? Да, еще. И какие вы сломали вторые часы? Вторые. Именно вторые? Да. Я не помню. Первые я сломала вот эти. Третьи я сломала вот эти. Четвертые я сломала вот эти. Шестые я сломала вот эти. А вторые и пятые я не помню. Но зачем вы их ломали? Я не ломала. Я хотела понять, как они ходят. И как? Поняли? Если честно, не очень. Но я поняла одну вещь. Для того, чтобы не понять, как ходят часы, достаточно сломать одни. Вторые ломать не обязательно. Так. Этого так оставить нельзя. Я покажу вам, Марина, и вам, ребята, как ходят механические часы. На примере маятниковых часов. Это хитрое устройство, и чтобы объяснить его, мне понадобятся шестеренки, которые должен был принести. Принес! Принес. Профессор, как просили, так и принес. Пожалуйста. Спасибо, Миша. Да не за что. В часах стрелки прикреплены к шестеренкам, поэтому они вращаются вместе с шестеренками. Но, как вы знаете, ребята, часовая стрелка вращается медленно, а минутная – быстрее. Почему это происходит? Смотрите внимательно. Вот большая шестеренка, вот шестеренка маленькая.
Они между собой скреплены зубчиками. Давайте возьмем фломастер и нарисуем стрелку сначала на большой шестеренке, а потом на маленькой. И поставим меточки. А теперь давайте покрутим большое колесо. А можно я покручу? Конечно, Миш, пожалуйста. А я? Так, не надо, ты и так все часы переломала. А вы, Марина, считаете обороты маленькой шестеренки. Миша, пожалуйста, сделайте 2 оборота большого круга. Поехали. Один. 1, 2. 2. 3. Все, 2 оборота большого круга сделано. А что у вас получилось, Марина? А маленькое колесо сделало 3 оборота. Правильно, Марина. Смотрите, ребята, как хитро крутятся шестеренки. В механических часах подбирают так много разных шестеренок, так точно, чтобы каждая стрелка крутилась с нужной скоростью. Я понял. Поздравляю вас, Миша. Нет, я не это понял. Я понял, что в моем велосипеде с переключением скоростей используется точно такой же принцип, как в часах. Да, вы правы, Миша. Да, с велосипедом все ясно. Но, Дон Доныч, я не понимаю, что заставляет крутиться шестеренки в часах. Совершенно справедливый вопрос. Смотрите, ребята. Вот гиря, которая опускается вниз под собственной тяжестью и крутит вот эту шестеренку. Стрелки в часах, как я уже говорил, прикреплены к шестеренкам, они крутятся вместе с ними. Дон Доныч, у меня вопрос. Вот смотрите, если этот груз такой тяжелый, он же должен быстро раскрутить шестеренку и упасть на пол. И этот вопрос справедлив. Вот это устройство, видите, чем-то похожее на качели, делает вращение равномерным. Именно оно не дает шестеренке быстро раскрутиться, ограничивая ее движение. Это устройство называется анкер. Дон Доныч, а почему качается анкер? Анкер, в свою очередь, качается благодаря маятнику. Вот такой получается непростой механизм. Профессор, Да? а у меня к вам вопрос. Пожалуйста, Миша, спрашивайте. Скажите, а есть ли в ваших наручных часах гиря? И это очень правильный вопрос, Миша. Ребята, в часах, устройства которых мы только что рассмотрели, шестеренки движутся потому, что есть гиря. Гиря притягивается к земле, раскручивает цепочку, к которой она прикреплена, и крутит шестеренки. В данном случае задействована сила тяжести. Но в природе есть много других сил, которые заставляют шестеренки крутиться. В моих наручных часах используется энергия сжатой пружины. Каждое утро я завожу мои часы, и там, внутри, сжимаются много маленьких пружинок, которые потом в течение дня потихонечку распрямляются и вращают шестеренки. Часы идут. А вот, например, Марина, вот в этих настенных часах, которые вы с таким успехом разломали, установлена батарейка. Вот она. Именно ее энергия заставляет стрелки двигаться. Угу, как интересно. Профессор, а вот у меня, знаете, есть одна проблема. У меня дома висят часы на стене, и на них очень быстро бегут стрелки. Так быстро, что я даже не успеваю сделать домашнее задание. А иногда происходит самое страшное. Я не успеваю подготовиться к программе. Например, как сегодня. Миш, мне кажется, дело не в часах. Так бывает, когда у человека плохо работают его внутренние часы. Да-да, ребята, у каждого человека есть свое ощущение времени. Его внутренние часы. Иногда они спешат, а иногда, Миша, отстают. Профессор, это для меня не ответ. Скажите конкретно, когда спешат, а когда отстают?
Ну что ж, это очень легко выяснить с помощью небольшого теста. Сейчас, ребята, на ваших экранах появится секундомер, который будет отсчитывать секунды. 60 секунд – 1 минуту. На это время вы постарайтесь прикрыть экран книжкой или отвернитесь от него. Важно, чтобы вы не отсчитывали секунды в голове, а полагались на свое ощущение времени. Когда я скомандую «старт», начнется отсчет времени. И когда по вашим ощущениям пройдет 1 минута, уберите книжку от экрана или повернитесь к нему и запомните число, которое на экране в этот момент будет. И знак плюс или минус. Все понятно? Да, профессор, мы готовы. Давайте. Ну что ж, начнем. 3, 2, 1, старт! Профессор, ну все уже. Нет, подожди, какое все? Нет, еще не прошла минута. Ну, вечно спешишь. Стоп! Ну что, ребята, запомнили свое значение и знак? Если вы увидели на экране 0 или число, близкое к нему, значит у вас очень верное ощущение времени. У меня -10. Значит, ваши внутренние часы спешат. Старайтесь не торопиться, когда делаете что-то важное. А у меня +17, профессор. Если у вас +10 или даже больше, как у Миши, значит, ваши внутренние часы идут медленно. Старайтесь почаще поглядывать на обычные часы и тщательно планируйте свой рабочий день, чтобы все успевать. До новых встреч, друзья! Ребята, сегодня вы узнали, как можно сделать солнечные часы. А также вы узнали, как устроены механические часы и увидели шестеренки, и гири, и маятник, и самое главное – анкер. А еще, ребята, вы сегодня узнали, что нужно дорожить временем и планировать его, чтобы все успеть за день. Это правильно. В минуте 60 секунд, и в каждую из них рождается ребенок, рисунок или стих. Рождается идея, поступок и пирог. И бабушки сидеют и учатся урок. И вырастают дети, картошка и усы. И для всего на свете есть время и часы. Рождается идея, поступок и пирог. И бабушки сидеют и учатся урок. И дети вырастают, картошка и усы. И для всего на свете есть время и часы. Рождаются идеи, и бабушки сидеют, и бабушки сидеют, рождаются идеи. В минуте 60 секунд ты каждой дорожи. Со стрелками веселыми не ссорься, а дружи. Дни не теряй напрасно, не трать по пустякам. Успеешь все прекрасно и удивишься сам.
Будь лучше непоседой, чем лодырь и тюфяк. Все впереди победы, все впереди вот так. Дни не бросай на ветер, не трать по пустякам. Успеешь все на свете и удивишься сам. Будь лучше непоседой, чем лодырь и тюфяк. Все впереди победы, все впереди вот так. Дорожите временем.